Я не боюсь никого, но эта штука пугает меня. У оруженосцев влюбленность, у воителей подруга. Кент депрессия. Ха, посмотрите на его ошейник, он же домашний. Великое звездное племя, Долгохвост, не будь таким расистом. Вот купил себе и не жалею, никого не жалею. О, это облако выглядит как убитое тело грача. Великое звездное племя, ветерок такой милый. Фу, отстань, ты мне не папа. Однако очень хотел бы им быть. Прекрати.